Сейчас мы тебе кукурузу дадим. А ну-ка. Есть. О! Ух, смотрите какие. Есть. Ого. О. Да не-не-не-не, дорогой. Не-не-не-не-не. Этот порезвее. Поча. Друзья, всем привет! Приехал сегодня порыбачить на водоем, который мне не поддается в плане поимки карпа уже, наверное, месяц. Месяц я сюда езжу и все никак не могу поймать карпа. Не могу поймать карпа только из-за того, что в этом году почему-то на этом водоеме очень мало роек. Либо я так попадаю, приезжаю в такие дни, когда он не кормится карп. Либо карпа стало настолько меньше, что нету роек. Не знаю. Но решил попробовать еще раз проверить этот водоем. В прошлом году я здесь довольно-таки неплохо порыбачил. Попадались карпы весом до 9, до 8 килограмм. Он здесь больше уже похож на сазана. Такой вытянутый. Есть и амур здесь. Значит, как всегда, взял с собой удочку Cold Dragon. 5,7 метра, тест 160 грамм. Шнур 0,41 мм Power Pro. Курковая катушка усиленная. Лавсановый кивок. Проплыл где-то, наверное, метров 100. Роек пока не видел. Но я еще не доплыл до того места, где они чаще всего бывают. Я на этом водоеме не первый раз, и поэтому знаю места, где карп чаще всего любит кормиться, где он чаще всего себя проявляет. Но перед тем, как начать рыбалку по ройкам, я хочу несколько мест закормить в кувшинках. И сегодня буду закармливать не в окнах, которые находятся среди кувшинок, а буду в редких кувшинках закармливать места. Прикормка у меня вареная кукуруза, еще осталась с прошлой рыбалки. У меня ее немного, там килограмма 1,5. Я пару мест чисто закормлю, чтобы проверить, подойдет рыба или нет на эти места. А сами поплывем искать с вами ройки. Вот такая вареная кукуруза. Сейчас ею и закормим пару мест. Да вот здесь примерно побросаю прикормку. Так веером разбросаю. И сейчас
Сейчас еще где-нибудь найду похожее место. А вот с другой стороны русла. Ну вот тут есть окно такое в кувшинках небольшое. А я прикормку заброшу не в окно, а рядом. Так, вот так вот. Пускай карп кушает. Через часик проверим эти точки. Плыву в самое начало водоема, а потом тут как раз удачно так получается все. Я перевернусь спиною к солнцу и уже буду обратно плыть по кувшинкам и смотреть ройки. Потому как против солнца ничего не видно. Водоем практически весь в пузырьках, на поверхности воды много пузырьков. Это говорит о том, что рыба ночью усиленно питалась. И главное, эти пузырьки так локально на этом водоеме. Только в некоторых, в определенных местах, не везде эти пузырьки. Ну, пока плыву, вижу только старые ройки, а новых роек не вижу карпа. Нашел ройки, даже две. И они находятся вот тут в самых-самых густых кувшинках. Это очень большая проблема. К ним подобраться в плане незамеченным. Так вот подплываю боком. Подплыл боком. И опускаю. Опа. Может же не ушел еще. Пошел кивок. Цепляет. Если боковой кивок ходит, так плавненько вниз, потом чуть-чуть вверх. Это он цепляет плавниками. Подсечку я в таких случаях не делаю. Все, он перешел дальше. И мы попробуем к нему перейти поближе. Пока доплыву, он перемещается опять дальше. Сильно густая кувшинка. Видите, передо мной как раз пузырьки появляются. Попробуем, может, достану. Как раз достал. А ну-ка. А ну-ка. Ройка на месте стоит. Роется в одном месте. Шел дальше. Ну и вот такой марафон, друзья. Кто кого догонит и обхитрит. Когда рыба роется у дна, пузырьки появляются на поверхности водоема в определенном направлении. И вот когда пузырьки воздуха появляются, например, слева направо, то наживку нужно опускать перед пузырьками. Не в то место, где именно появились пузырьки, а там где-то сантиметров на 5 впереди. Пузырьки пока поднимутся кверху, карп уже переместится сантиметров на 5, может даже и на 10 вперед. И вы, опуская наживку именно туда, где появляются пузырьки, вы ему кладете приманку прям на спину. И он пугается и уходит. Либо не обращает внимания. Это касается не всех роек. Есть такие ройки, когда вот пузырьки появляются, она бурлит вся, и она на одном месте. В таком случае я опускаю прям по центру этой ройки. Когда эта ройка стоит на месте и перемещается, я опускаю прям по центру. Вон ройка впереди какая хорошая.
подплыть как можно ближе. А ну-ка. О, роется. Сейчас мы тебе кукурузу дадим. А ну-ка. Есть! О! Ух, смотрите какой. Ух. Зеркальный, друзья. Только опустил, сразу поклевка. Достой ты. Сейчас мы тебя. Да подожди ты. Как же тебя подвести? Не могу с места его сдвинуть. Но не сопротивлялся вообще. Практически. Сейчас может очухаться. О, все. Фух, вообще налегке достал его. На кукурузу. О, а теперь он уже ожил. Ух ты. Нормальная колхида. Смотрите какой. Ой. За верхнюю губу зацепился как положено. А карп, я вам скажу, вес солидный. В конце взвесим обязательно. Ой ты. Смотрите какой. Килограмм 8, я думаю. Ой, смотрите. Смотрите, какая махина. Так, сейчас его ложу в мешок и продолжаем дальше рыбалку. Так, итак, что мы, друзья, имеем? Видел ройки 3. Из этих 3 роек одна ройка сразу сработала на опускании. Отличный результат вообще, как бы. Сейчас мы сразу сделаем насадочку и вперед. Так, подул ветер такой метра 2-3 в секунду, но для ловли в кувшинках это не помеха. Сегодня, как ни странно, карп стоит не ближе к берегу в кувшинках, а вот стоит он в кувшинках, но только ближе к руслу. Поймал я карпа вот там, в кувшинках, где редкая кувшинка, а за ней там буквально 3 метра идет русло вот так вот. Так что вот так вот, каждый раз по-разному. Бывает, приезжаешь, он ближе к берегу роется, практически под камышом. А бывает, приезжаешь, он стоит ближе к руслу и там кормится. Вижу ройку. Сейчас опустим. Пузырьки появляются, и ройка не перемещается. Тройка карпа. Так, опустил. Карп насторожился. Перешел в другое место. Видите где? А я зацепился. Вот это вот хуже всего. Когда есть ройка, как в этот раз, а вы зацепились за кувшинку. Он роется дальше. Отцепил. Но карпа, естественно, я спугнул. Решил теперь проверить закормленные места, есть там рыба или нет. Рыбочки есть, друзья.
Сейчас попробуем опустить. Там, где маленькие руечки. Опа. Рыба чмокает везде по кругу. На кукурузу подошла рыбка, но, я так понимаю, небольшая. Карпа нету. Может и ездит, стоит рядом, но не роется. Опускаю так произвольно в разные места. Ну, поклевок нет. Поплывем дальше. Так, сейчас поплывем еще на вторую точку. Там проверим, подошла туда рыба или нет. И здесь. Здесь тоже пока тишина. Времени прошло только около часа. Надеюсь, может попозже подойдет рыба. А может и вообще не подойдет. На водоеме карпу здесь еды хватает вполне. Поэтому его здесь тяжело чем-либо соблазнить, заинтересовать. Увидел тут в таком заливчике небольшом ройку. Заливчик небольшой, а ройка большая. Ух! Была поклевка, все съел. Такая хорошая ройка была. Но ветер, как обычно, помешал. Я наживку забросил, лодку потянула. И поклевку не заметил. Сделал подсечку, но поздно. Вот такой небольшой заливчик. Глубина где-то около метра. Там дальше вот идет кувшинка. А за кувшинкой уже идет русло. И он часто сюда, карп, любит выходить. Покушать, погреться. Сколько раз я приезжал на этот водоем, то практически всегда встречал здесь ройки. Маленькие ройки проверяйте, друзья, тоже. Потому что это может быть большая рыба. Дело в том, что он когда только-только начинает что-то там себе искать у дна, часто появляются такие небольшие ройки. Есть! Ого! О, есть еще один. Только опустил. Кто ж ты там, карп? Я думал, амур сначала, ройка. Совсем небольшая. Зацепился, что ли, за что-то. О! Да не-не-не-не, дорогой. Не-не-не-не-не. Этот порезвее. Фу. Ух ты. Этот порезвей парень. Ух ты. Ну куда ты в кувшинку полез? Дыши, дыши. Дыши. Ага. Так. Ну, примерно такой же, как и зеркальный. Опа, сейчас. Надо же как-то к нему доплыть.
Да никак не успокоится, вы смотрите. Вот это спортивный попался карп. Да еще и под лодку идет. Ну, успокоился или нет? Нет. Так. Ждем, пока он намыляется. Ага. Не-не-не, друг. А с кувшинки выходить не хочет. Сколько ж ты будешь дышать этим воздухом, чтобы ты мог успокоиться. Вот сейчас мы тебя в подсаки загоним. Не хочешь, да? Ну да, этот какой-то оказался пошустрее. О! Все. Загнал его в подсак. Наконец-то. За верхнюю губу все как положено. Крючок сам отцепился. Смотрите, какая торпеда. Классный. Сколько килограмм? Ну, я думаю, килограмм 7 будет. Клюнул на 2 кукурузки. Сколько раз приезжал в этом году сюда, на этот водоем. Перед этим, наверное, раза 3 или 4, но я утром говорил вам. Вообще роек практически не было. Там увидишь за полдня 2 ройки. И все. А сегодня, хоть и ветер поднялся рано, но рыбка проклевывает. Значит, я сейчас еще по кругу вот так вот проплывусь. Одного карпа я поймал вот там. Одного карпа я поймал вот здесь недалеко. Ройки еще я видел вот там. И вот там вот в самом конце. И так по кругу разочек обплыву. Ройки, если не будет видно, буду собираться домой. Есть, друзья, еще такой немаловажный нюанс при ловле карпа по ройкам, да и любой другой рыбы, линя, карася. Бывает, приезжаешь на водоем, ройки есть как на глубине, там 2-3 метра глубина, там карп роется, и роется ближе к берегу, там где глубина, к примеру, 1 метр, максимум 1,5, ну под берегом, вдоль камыша или там под корягами. И очень часто, кстати, бывает такое, что на глубине опускаешь по ройкам наживку, ни одной поклевки. Перемещаешься к берегу, находишь возле берега, недалеко от берега ройки, опускаешь и сразу поклевка. Так вот прямо, может, в метрах в 10 от меня увидел маленькую совсем ройку. Совсем мелкие-мелкие пузырьки появляются. 3-4 пузырька и все. Вот если видите такие ройки, тоже опускайте наживку. Это может быть и большая рыба. Дело в том, что она может только-только начинать кормиться у дна. И ройка только-только начинает появляться. Есть, друзья! Угу. Хороший, давит хорошо.
Видел ройку, подплыл. Она там небольшая, такая маленькая была. Потом вообще исчезла. И я так опустил в то место примерно, где он стоит. И поклевка. Ого, этот, наверное, самый большой будет из карпов, которые у меня сегодня клевали. Да прет как танк. Угу. Ничего себе. Ну хоть на чистое пошел. Никак не могу поднять его полностью из воды. Угу. Все хочет зацепиться за кувшинку или еще за что-нибудь. Опа. Смотрите, какой тонконяра. Я в шоке. Давит, давит. Ого. Ого. Ничего себе зверюга. Дыши, дыши. Но я думаю, все. Сейчас мы подсак тебя, дорогой. Там голова, как моя, наверное. Опа. Сейчас мы ближе чуть-чуть подведем. Ага, прошел мимо чуть-чуть. Не туда ты поплыл. Все. Вот это кабан. Я сейчас покажу вам его. Ого, да стой ты. Это уже трофей. Опа! Вы смотрите, какая морда. Крючок прям за верхнюю губу. Все как и нужно. Это пасть какая. Друзья, на этом рыбалка окончена. Куда мне столько рыбы? Друзья, сейчас взвешу самого большого карпа. Посмотрим, какой у него вес по-быстрому. И, наверное, я его отпущу. Он такой пузатенький, наверное, самка. Тем более, такого размера. Жалко забирать домой. Остальных карпиков соберу. Те, видно, что самцы не пузатые. И меньшего размера. Так, по нулям. Опа. Почти 9 килограмм. 8800. Ой, какой красавец. Вот так. Положим в воду. Давай. О, оживает понемножку, приходит в себя. Уплыла. Сейчас постою, посмотрю, не всплывет. Вроде бы пришла в себя. Жарко на улице, надо было сразу ее показать вам, да и отпустить. Но Ромке захотелось аж ее взвесить. Так, а сейчас взвесим зеркального карпа. Такой тоже не маленький. Опа. О, 7700. А тут второй будет еще чуть меньше. Ловил я сегодня карпа, как и обычно, на удочку с боковым кивком. Из наживки использовал кукурузу. Искал рыбу по ройкам. Карп весь стоял ближе к руслу, но в кувшинках.
камыше, в корягах карпа сегодня не видел. Пишите, друзья, комментарии. Ставьте обязательно лайки за такую рыбалку. Кто не подписан, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Встретимся на следующих рыбалках. Всем пока!